Длительный непроходящий кашель больше 4 месяцев и лекарства не помогают? О чем это может говорить в психосоматическом плане? Во-первых, вы не можете ответить на обстоятельства вашей жизни, либо это какие-то катастрофические события, либо какие-то разрушения ваших идеалов, потеря ваших близких. Все это может сказаться именно таким образом. У детей это чаще, когда они меняют какие-то обстоятельства своей жизни, например, идут в сад, либо в школу, либо, может быть, ребенок воспитывается с перегибами воспитания по типу Золушка или пуп земли. Это тоже сказываться будет таким образом. Такого типа длительные стрессы могут выражаться именно длительным кашлем. Уделите себе больше внимания и будьте здоровы!